Эти вафли очень любят француженки, которые следят за своей фигурой, ведь в них нет ни грамма муки, сохраняется рецепт. Вместо муки берем цельнозерновые овсяные хлопья, перемалываем в миксере, добавляем разрыхлитель, затем вводим целое яйцо, перемешиваем, 2 яичных белка, опять хорошо перемешиваем, вводим мягкий творог с пониженным процентом жирности, сахарозаменитель, корицу и хорошо перемешиваем. Вафельницу смазываем кокосовым маслом, выпекаем вафли и украшаем по вкусу. Я взяла кусочек сливочного масла и сироп агавы. Наслаждаемся. Бон дегустасьон!